особенным, ревностным народом, добрым делам. Народ ревностным, добрым делам. Народ ревностным, добрым делам. Он дал свой себя за нас. Он свою жизнь пожертвовал на кресте. Чтобы он получил взамен Сандея, который будет ревностный для него, ревностный для его программы, ревностный для добра, для справедливости, для мира, ревность, чтобы я мою ревность мог использовать на его программу. Он ради этого дал себя за меня, чтобы очистить меня, подготовить меня особенным народом, чтобы был я ревностным добрым делам, ревностным добрым делам, ревностный добрым делам, ревностный народ добрым делам. На что твоя ревность направляется? Чему твоя ревность? На что ты его тратишь? Однажды, ребята, мы станем перед Богом, и Бог спросит: я тебе дал энергию, я тебе дал страсть, я тебе дал ум, я тебе дал образование. Ты думаешь, что это у всех есть? Я тебе дал талант. Ты думаешь, что это всем дано то, что я тебе дал? И однажды, ребята, мы станем перед Богом, и Бог скажет: все, суд, день суда, страшный суд. На что ты израсходовал? На что ты потратил энергию, страсть, талант, потенциал, который я в тебя вложил? На что ты его потратил? Поэтому молодец этой девушке. Почему я дал ей разрешение делать объявление? Она стала миллионеркой 22 года. И она говорит: пастор, я буду поднимать других молодежь. Пускай будет много миллионеров на добрые дела. Потому что если она не пойдет это делать, она скажет: я же имею деньги, 22 года, и станет такой душевкой, как все украинка по всей земле, которые гуляют и указывают руку на пальцы на Украину, как поставщица проституток по земле, потому что не туда ревность народа направляет. Вместо того, чтобы мы стали житницей здравости, духовности, праведности, чистоты, порядка, мы стали житницей всяких отвратительных вещей. Издевательство над народом. Поэтому нам надо поднимать альтернатив в этой стране. Новый генофон. Молодежь, которые будут стоять. Где мисс Украины? Уже уехала. Молодежь. Я так горжусь ей. Она такой фурор провела в Америку. Что я девушка, я девственница, я не гуляю, у меня нет бойфренд, нет girlfriend тем более. И я мисс Украины. И я хожу в эту церковь. И я хочу другой мораль принести в общество. И она навязывает новый мораль нашей стране. И Америку, и всем говорит: не стесняйся. Вот такой украинцы мы хотим видеть. Вы знаете, что американцы говорят? Я по интернету считаю, американцы говорят: нам бы такой человек. Что она будет примером для нашей молодежи. Вот нам нужен такой гражданин Америки. Пускай она сюда переедет. Пускай она будет эталоном для нашей молодежи. Пока американцы хотят ей дать гражданство, ее сюда американцы умные. Что-то хорошо, они тебя заманают. Как вы говорите? Заманивают. И ей уже об этом уже пишут в интернет. Надо, чтобы она сюда переехала жить. Потому что порядок, чистота, чистая девушка. Она еще и мисс. Хожу в церковь. И не гуляет, и не встречается. Девственница. И заявляет об этом.
Вот что нам надо. Ревность на добрые дела, не на проституцию. На что твоя ревность? Есть определение твоя ревность или нет? Вот скажи мне. Вот это как наша мамочка здесь. Она народила 5 детей своих. Но она не остановилась на это и не говорила, я народила 5 детей, что мне надо воспитывать и умирать, и ждать смерти. Так же некоторые родители так делают. На что вы живете? А я живу для детей. А сколько у вас? 2 детей. Я живу для семьи. Народила 2 детей, или 5, или 6, не важно сколько. И уже все, ждать смерть. Уже все, смерть уже ждать. Народила детей, значит, выполнить программу жизненную. Теперь надо умереть. Но она не такая. Народила 5 детей. И начала, воспитывала детей своих, стала взрослой. И теперь будущие другие поднимать такие богобоязненные семьи. И последнее, что они сделали, не просто это, просто по душе. Ее ученики написали и издали книгу «Учебник для родителей». Прикиньте, я никогда такой учебник не видел. Для родителей. Учебник, не книга, учебник для родителей. Разве это не долгожданное дело? Очень долгожданное. И теперь ее успехом, ее ревность рожать детей, теперь уже не надо рожать больше, она уже поднимает духовных детей, которые уже учат, как рожать и как заботиться, как быть родителем. Нас учат стать инженерами, врачом, юристом, но никто нас не учит стать родителем, или стать мужем, или стать женой. Вот она начала решать этот вопрос. Ревность, который идет в правильное направление. Вы же группы сейчас проводите, да? Может быть, телефон какой-то? Или нельзя? Можно. Мы 10 числа проводим экстренный набор подготовки лидеров для обучения курса родителей. Телефон 33 11 063. 33 11 063. Марина, Костя, запишите, если кто-то хочет пройти это обучение. И еще мы готовим учебник супружеских отношений. Мы не стоим на месте, пастор, мы движемся. Учебник для супружеских отношений. Разве это не здорово? Вот что такое ревность, здоровая ревность. И куда нужно направлять ревность. Телефон неправильный, наверное, да, далее? Неправильный. Я же думаю, видите? Телефон 33 11 053. 33 11 053. Как? Марина и Костя. Вот что такое ревность. Давайте я вам помогу. Вот что такое ревность на добрые дела. Бог отдал свою жизнь за нас. Спасибо, ребята. Иисус отдал свою жизнь за нас, чтобы вот такие ревности у нас были. Спасать от этих алкоголиков, от кого? Гомосексуалистов. Ревность, чтобы детей спасать, чтобы они не были беспризорными детьми. Представьте себе Украина. В центре Европы у нас 200 тысяч детей беспризорными. Что за позор? Но благодаря таким людям это все заканчивается. Ревность, направленное направление. Посмотрите на него, Юра Киевский, иди сюда. Вот Юрий Киевский в миру тоже нагулялся. Потому что ревность у него была. Спортсмен, накачан, чемпион. Но и когда сила, я же сильный, куда его деть? Создал свою группировку. Вывозили мафию свою создал. Вывозят людей в лес, выбивать деньги у них. И слава Богу, что он со мной не встретился в мире, он бы меня уже шею выкрутил. Но нагулялся до тюрьмы. И мы туда его достали в тюрьме. И это ревность его, который дьявол направлял на разрушение. Теперь что он делает? Он стал лидером тюремного служения. Теперь у него 2000 учеников, студентов в тюрьмах, которые в заключении. 2000!
Вы знаете, что такое 2000? В свободе мы не можем собрать 1000. Даже 200, попробуй собрать 200 человек на улице. 2000 студентов, которые в библейскую школу ходят. Потому что он всегда главарем был. Он всегда бандитом, он всегда был главой мафии. И теперь это же ревность. Бог же хотел его на добро. Но потому что он не служил Богу, он Бога не знал. Дьявол это дело по-своему направил. А теперь, когда он уже пришел к Богу, вот на что надо направлять ревность. И теперь на спасение, на созидание, что Бог сказал, на умножение царства Его, на умножение суда Его, на умножение правды Его. И ты хочешь еще создать одну школу, чтобы воспитывать больше капелланов, пасторей на тюрьме. Я слышал, кто-то мне говорит, что когда-то начинается школа. 14 марта. Вот, как туда попасть? Да? Телефон есть? На школу, как там? Институт социального пасторства и капелланства. Значит, телефон 228 47 90. Это мой телефон. Кто позвонит, я дам телефон информационного отдела. Сколько тюрем? Во скольких тюрьмах? 35. И теперь государство не могло его изменить. Государство не знало, как его, что с ним делать. И теперь он пользу приносит государству, благодаря церкви. Благодаря ревность, которая направлена на правильное русло. Вы понимаете меня, нет? Благодаря ревности, которая правильно направлена. То есть, теперь государство, которое хотело его, он бы гнил в тюрьме. И он бы еще больше убийств таких. Он за убийство. Сколько человек? 4 человек, да? Человек, который жил на разрушении, благодаря тому, что никому было дать определение его страсти. Никому ему помочь, дать определение страсти. Дьявол дает такое определение. Теперь Бог восстанавливает. Где твоя страсть? Если ты не найдешь страсть сам, на что ты хочешь развивать твой бизнес? Может быть, на то, чтобы спасать больше детей. Может быть, чтобы остановить наркоманию, алкоголизм. Может быть, чтобы больше таких церквей умножалось. Может быть, миссионерство будет спонсировать. Может быть, вот наш президент, наш гимнатство, да, Джон, он даже не в Киеве живет. Но он попал в церковь однажды, он говорит: пастор, я хочу тебя каждый месяц давать определенную сумму, $1000. Я говорю: на что? Он говорит: ты посмотри, какие хорошие дела есть. Вот зачем? Если ты занимаешься бизнесом, ты не будешь иметь определение, куда ты будешь направлять эти деньги, или на что, какое избавление будет оно осуществлять, или какую программу оно будет выполнять. Все, ты попал в тюрьму. Дьявол просто начнет это использовать на свою программу. И поэтому он правильно эти деньги начал направлять на то, чтобы детей, вот эти с улицы, и строить им детей, и делать детские дома, где они будут Богу служить. Спасибо, дорогой. Иисус говорил: огонь пришел я не свести на землю. Иисус, тот, который за тебя умер. Представьте себе, кто такой Иисус. Смотрите на меня все. Представьте себе, кто такой Иисус. Он не простой человек. Это Спаситель. Мало того, что Спаситель, Он жив, Он доказал нам всем свою любовь ко мне и к тебе. Он жизнь положил. И это человек, который жизнь свою положил за меня и за тебя. Иисус, который невинный сам. Он это делал с целью, чтобы себя приобрести ревностный народ добрым делам. И теперь ты скажешь ему: ну, извини, Иисус, хотя ты жизнь отдал твою, но я не мог тебе ничего отдать взамен. А он говорит: но не надо мне ничего отдать, я тебе дал ревность, я же тебе дал какую-то способность, на что ты его истратил. И ты начнешь говорить: но извини, я не понял, я ни на что не назад, на себя затратил. Он скажет: иди в ад, темницу,
де буде зрежене зубов. Ти не достоин попасть Не достоин. Он говорит, я здесь говорил, я огонь принес на землю. Пришел низвести на землю. Как желал бы, чтобы вы мне помогли этот огонь разнести по-быстрому. Как желал бы, как жду, чтобы вы мне помогли этот огонь умножить по земле. Огонь праведности, огонь чистоты, огонь правды, огонь благодати. Как желал бы, чтобы вы мне помогли этот огонь разнести. Иисус сокрушается. И как бы с сожалением эту фразу говорит. Как желал бы. Это мое желание. Исполните мое желание, ребята. Может быть, нормально у тебя страсть, но используй на что-то созидательное. Может быть, у тебя страсть на немногое. Может быть, только молиться, но молись. Может быть, только евангелизировать, но это занимайся этим делом. Может быть, зарабатывай и направь его на что-то. Может, на политику. Но вот эта страсть, оно тебе уже дано. И за него надо будет отвечать. Может, музыку писать. Может быть, стихи писать. Может быть, не знаю, книгу писать. Иисус говорит, я принес этот огонь. И как желал бы, чтобы оно уже возгорелся. Как желал бы, кто мне поможет. Об этом псалме говорят, народ твой будет готов в день силы твоей. Готов ли мы в день силы его? Он принес огонь силы его. Но готов ли народ, который эту силу возьмет и разнесет по всей земле, чтобы прекратили всякое беззаконие? Как желал бы Иисус мучится, сокрушается, как желал бы, кто мне поможет, как желал бы. Какое направление ты желал бы эту его славу, эту его огонь, эту его силу принести? Какое бы направление ты бы хотел, чтобы прекратились? Представьте себе, что пастора Sunday бы не было. Представьте себе, что я бы не приехал сюда. Или я бы приехал, работал себе на работе, на журналистом, на телевидении, я бы не нашел. Если бы у меня не была такая ревность. Представьте себе, что не было бы этой церкви здесь. Где бы вы были? Вот так же кто-то, кого-то не будет. Из-за того, что вы не начинаете что-то делать. Вот сестра, как зовут? Вот, улыбайся мне, встань. Но только бегом, я не люблю, когда медленно. Как Лена, да? Ирина, вот, Ирина, такую проблему, я никогда его не слышал. И приходит ко мне и говорит, я хочу начинать служение для булимии или что-то. И нашла таких, так и нашла людей таких. Я думаю, что? Я говорю, никто не придет. Такой же людей нет. Она говорит, где? Я говорю, найди. А потом рядом с ней она выступает там. И говорит, а я такая, которая пришла, и она мне помогла. И вчера на библейской школе Иисус Навин, я еще одну вижу. Я тоже страдала с булимией. Или что-то, они кушают неправильно. И говорит, мне тоже помогли. Я говорю, слушай, оказывается, что страсть у каждого есть свое, какое-то направление, может быть, которое никто еще не слышал. Может быть, вообще никто не знает об этом. Но у всех есть какой-то болевые точки. И эти болевые точки, они должны решать проблемы какие-то. Вы понимаете меня, да? Они должны решать проблемы. Они должны принести избавление и освобождение. Спасибо, Ирина. Как страсть работает? Вы слышите меня? Как страсть работает? Я вам покажу, как работает. В этом местописании, в Псалме 131, мы видим на примере Давида, как страсть работает. 131, это по-русски Библия. 33 стиха по 5. Так и говорится. Не войду в шатер мой, не зайду в дом мой. Это то, что пишет. Я не войду в шатер дома моего. Он говорит, я не пойду себя домой. Не зайду на ночь, не пойду в постель мой. И не дам сна очам моим. И веждам моим дреманием не дам. Доколе не найду места Господу жилища сыному Якову.
То есть это у него ревность была такая. Построить дом для Господа. Это была его ревность. Вот каждый имеет свою какая-то ревность. Бог дает желание, чтобы направить свою ревность на какое-то желание. Это было вот то желание, что Бог ему дал, построить дом. И вы знаете, у него была такая ревность, что он говорит, я вообще не буду спать по ночам. Чем он занимался по ночам? Наверное, молился Богу, чтобы Бог ему помог. Или собирал, или ходил на работу, собирал деньги. Или рисунки рисовал, ну, проекты архитектурные. Или чем он занимался ночам? Вот он настолько переживал, чтобы то задание и то желание, что Бог ему дал на сердце, чтобы действительно это, вот ревность. Когда ты не можешь спать по ночам. А некоторые из нас на ночные молитвы даже не могут ходить. Многие из нас, потому что нету ревности. Проблема. Нету ревности. Потому что ты не знаешь, зачем ходить на ночную молитву. Не на что молиться. Нету ревности. А ревность тебя не дает покой. Да не хочется спать вообще. Когда ревность, не хочется спать. Тем более, когда еще другие люди собираются на ночные молитвы. Тем более, когда и другие есть. Это легко. А тут ревность, когда ты сам даже не можешь спать. Вы знаете, когда Бог мне начал ложить на сердце наше служение, я спал только 3 ночи у себя дома, без молитвы, один. Я 2 раза между понедельником и пятницу устраивал ночные молитвы, сам себе. Потому что ревность это мне не давала покой. Я должен видеть успех. Я должен видеть торжество Божьей правды. Я должен видеть, чтобы церковь народилась. Я должен видеть, что Бог должен делать что-то великолепное, грандиозное. Я должен видеть славу Его. О, Господи, я не мог спать. Я измучил себя. Я уже рассказывал, что я ведро ставил. Холодный, это самое, зимой. И ногу свою туда сунул. Чтобы я не спал по ночам. Ревность, что она делает. Вот ревность у Давида. Он не мог спать. Он проводил эти ночные молитвы. Что ты делаешь? Некоторые из вас, вы убегаете с работы. Вы не можете работать лишний час, лишние 2 часа. Потому что нет ревности. Но человек, у кого ревность, он не считает, сколько часов он работает. Он работает и 10 часов, и 20 часов, сколько надо. Это, вы знаете, жена нашего мэра, Алина Зипановна, она как-то мне говорит, я не понимаю, как люди работают 8 часов. Я не могу работать 8 часов. Я работаю сколько надо. 18 часов, 15 часов. Она говорит, вот так мы и заработали наши деньги. Потому что есть ревность на что-то. Ребята, многие из вас вы уже похоронили свою ревность. Разбудись, пробудись, оживись. Надо иметь ревность на что-то. И надо себя побуждать и побудить, и толкать постоянно на что-то доброе. Он отдал свою жизнь за нас, чтобы он мог приобрести себя народ ревностный народ на доброе дело. Народ ревностный на доброе дело. Народ ревностный на доброе дело. Ревностный народ, он умер, чтобы тебя приобрести, чтобы ты стал ревностным для него. Вот Давид был таким ревностным, что нам с вами завидовать надо ему. Ревностный народ. О, Боже мой, подними такой народ в Украине. Если поднимется сегодня ревностный народ, наркомания прекратится. Потому что этот ревностный народ найдет силы. Не будет спать, не будет отдыхать, но он найдет способы. Он сделает исследования, он пойдет работать, он будет строить реп-центры. И это бич остановится в нашем обществе. Если найдется ревностный народ, ребята, бедность прекратится, потому что поднимутся люди, которые будут иметь ревность, чтобы остановить эту нищету, чтобы поднимать людей, которые вниз стоят, которые начнут бизнесы для людей бедных, которые начнут делать какие-то проекты, которые уничтожат эту нищету в обществе. Если найдется только ревностный народ на Божье дело.
Honoradi eto iseli on his adalgis for you. So be me stale takim narodom revnos nim. Prishom nashto na dobre dela. Nashto na dobre dela. Kakoi tvojo dobre dela. Daim na predelenie. Однажды Бог спросит у тебя, покажи добрые дела, на которые ты проявляешь ревность. Где добрые дела, которые ты делаешь? Покажи мне. Если вы сейчас мне не можете показать, тем более Богу. Что вы ему скажете? Когда он спросит тебя, я за тебя жизнь отдал, я за тебя кровь пролил, и я просил тебя только одно. Ту ревность, что я тебе дал. Тот талант, ту способность. Используй, пожалуйста, на какое-то доброе дело. Но не только для себя живи, не только для своей семьи и детей, но найди какое-то доброе дело, чтобы какое-то добро дело для человечества. Но будь ревностным для чему-то. И поэтому Бог и будет судить таких людей, которые получили спасение, получили благодать, получили оправдание, получили прощение грехов, и при этом сами ни на что добро не тратят эту все благодать. Нету прощения таким людям. Ревность Господа Саваофа. Ревность Господа Саваофа.